Всем привет, друзья! С вами Олеся на канале Готовим дома. Совсем скоро Масленица, и я предлагаю приготовить простые и очень вкусные блинчики на кефире с очень вкусной начинкой. Наливаю в миску стакан молока. Молоко я совсем чуть-чуть подогрела, можно взять молоко комнатной температуры. Разбиваю одно яйцо и добавляю 2 чайных ложечки сахара, а также 1 чайную ложку соли. Все перемешиваю вилочкой и добавляю муку. Здесь у меня 120 грамм муки, это 1 стакан. Всыпаю половину муки. Хорошо еще раз перемешаю, чтобы не было в тесте комочков. Теперь вливаю 1 стакан кефира, 200 мл. Это очень вкусные блинчики на кефире, они получатся ажурными, с дырочками, очень вкусные и нежные. И добавляю оставшуюся муку, а также можно добавить пол чайных ложечки соды, для того, чтобы блинчики получились еще более пышными, нежными и вкусными. В самом конце вливаю 2 столовых ложки растительного масла. Тесто еще раз хорошо перемешиваю, можно оставить его буквально на 10 минут, чтобы клейковина набухла и блинчики не рвались во время жарки. А я начинаю сразу жарить блины, даже не буду оставлять их на расстойку. Разогреваю хорошо сковородку, наливаю половник теста и обжариваю с 2 сторон. Как только видим, что краешки блинов немножечко подсохли и стали золотистого цвета, быстренько переворачиваем блин и обжариваем с другой стороны еще буквально пару секунд. Блины жарятся очень быстро, а из этого количества теста у меня получилось 12 блинчиков. Количество блинчиков также будет зависеть от диаметра, от размера вашей сковородки. Дорогие хозяюшки, я знаю, что у каждой из вас есть свой любимый рецепт блинов, который мы бережно передаем от мамы к дочке из поколения в поколение. И я думаю, что эти блинчики тоже достойны того, чтобы оказаться в вашей кулинарной тетрадке, потому что это также вкусный и проверенный годами рецепт. Я вам очень рекомендую. Если вы раньше чаще готовили блины на молоке, то попробуйте и этот рецепт на кефире. Блинчики можно подавать с любой начинкой или просто так. Сегодня я хочу предложить вам мою любимую начинку с зеленым луком и яйцом. Я мелко нарезаю пучок зеленого лука, сейчас как раз сезон, а также меленько нарезаю 5-6 отварных яиц. У меня есть маленький секретик, чтобы сделать эту начинку очень сочной и очень нежной. Поделюсь им сегодня с вами. Яйца я перекладываю в миску. Сюда же отправляю зеленый лук, можете добавить немного укропчика, будет тоже очень вкусно. Солю по вкусу, также черного перчика добавим и вливаю немного растопленного сливочного масла. Именно сливочное масло сделает начинку невероятно сочной и нежной. Попробуйте обязательно и пишите в комментариях, как вам, может быть, вы уже давно пользуетесь этим секретиком. Выкладываю немного начинки на блинчик. И можно свернуть блинчики конвертиком, можно трубочкой, треугольничком. Здесь выбирайте ваш любимый вариант. Я буду очень рада, друзья, если вы поделитесь в комментариях вашим любимым рецептом блинов и расскажете, какая самая популярная и любимая начинка для блинов прижилась в вашей семье. А еще, если хотите сделать начинку для блинов из зеленого лука с яйцом более сытной, можете добавить сюда немного тертого сыра. А кто любит более остренькую и пикантную начинку, добавьте буквально зубчик тертого чеснока. Вот такие аппетитные и вкусные конвертики у нас получились. Конечно, блины вкуснее всего кушать в горячем виде, поэтому блинчики я буквально по 1 минутке обжарю на сковороде на сливочном масле. Долго жарить не нужно, обжариваем для того, чтобы немножечко подогреть сам блинчик и чуть-чуть прогреть начинку. Блинчики уже готовы, очень вкусные, нежные, ароматные и аппетитные. Напомню вам главные тонкости приготовления блинов. Молоко, кефир и яйца для блинов берите комнатной температуры. Муку для блинов добавляйте в 2 приема, чтобы в тесте не образовались комочки. И если у вас есть 10-15 минут свободного времени, оставьте тесто для блинов на это время, чтобы клейковина набухла и блинчики не рвались во время жарки. Давайте разрежем блинчик и посмотрим. Посмотрите, какая вкуснятина, много сочной и нежной начинки. Друзья, я надеюсь, что вам понравился этот рецепт. Поделитесь им, пожалуйста, с вашими друзьями, пишите комментарии.
Пока-пока, и я буду ждать вас в моем новом вкусном видео.